Значит, сейчас с ним немножечко поиграем. То он соскучился по нам уже. Так, это вот мы на него дуем. Так, значит, мы должны вот эту мышку кидать в сторону сыра. А он должен ее отбивать, получается. Вот мышка съела сырок. Вот он поймал мышку. То есть это мы так его тренируем. Так, он мышка опять откусила немножко сырок. Так вот. Давай, лови аккуратно. Кидаем эту мышку. Ну, наш котенок хорошо справляется, откидывает все. Так, давай. Наш котенок просто молодец. Так, блин, мышка почти уже весь сыр съела. Так, давай. Все. И мышка съела весь сыр. Так, ну, давайте еще раз попробуем. Так вот. Давай, кушай. Почти получилось. Еще раз. Блин, ну котенок просто молодец. Опа. Так, давайте его погладим. Посмотрите, как он сразу еще раз погладим. Ой, как ему хорошо. Мяукает. Ой. Смотрите, как он прилег. Это я его сейчас глажу. Ой, как ему сейчас хорошо просто. Так, ну, давайте его покормим. Мы же заработали сколько-то печенечек. Так, давай, кушай. Маленький. Так, давай. Потихоньку кушаем. Так вот. Да, привет. Чем мы теперь, значит, займемся? У него есть вот такая вот машинка, которая у него катается, и он на ней любит кататься. Зевает. Ему не... Ох, ё-моё. Ему сначала, что ли, не понравилось, как она ехала? Так, и вот мы продолжаем. И чем мы сейчас займемся? А займемся мы, наверное, давайте попробуем что-нибудь нарисовать такое, типа котенок прошелся. Так, давайте вот раз лапка его, 2 лапка, 3, 4. Это вот так вот он прошелся. И что-нибудь давайте нарисуем. Так, пусть здесь будет... Так, почему такой цвет? Что-нибудь вот так вот. Так, у нас только кисточка и лапа. И давайте, типа, он заморался в краске и где-то вот здесь вот так вот наступил. Так, ладно, продолжим. Так, теперь чем мы с тобой займемся, котик? Мы можем с тобой, в принципе, поиграть в прятки. Если ты хочешь. А можем что-нибудь другое поделать. Ну, давай. Поиграем с тобой в прятки. Вот он у нас от нас спрятался. Так, где наш котенок? А вот он. Он под кроватью был. Так, теперь где он? Где этот хвостатый? А, вон он за окном. На улице спрятался. На подоконнике. Так, а теперь он за зайкой сидит. Ё-моё, оп, попался. Заработали печенюшку.
Теперь он опять под кроватью. Вы его видите? Вон он сидит. Думал, то, что его не заметил. Так, теперь ты где, хвостатый? А теперь он вообще прям хорошо спрятался. Я его не... Ага, вон он. За светильником был. Котик, ты где? Котик. Куда он делся? Я его, честно, не вижу. А, вон он. У жирафика. Нам уже... Он уже нам подсказку дал. Так, и давайте последний раз его найдем. Вон он в комоде сидит. И пойдем его покормим. Что мы там заработаем? 2 печеньки. Еще одну. О, он хочет на машинке покататься. Ё-моё, смотрите. Это, наверное, радиоуправляемая скорая помощь. Ого. Посмотрите, офигеть. Аккуратно, аккуратно. Скатился так. Вон еще у нас есть пожарная машинка. Ого. Котика так легко напугать. Такой у нас пугливый. Ты хочешь на скейтборде покататься? А, ты вниз поехал? Так, давайте посмотрим. А, у нас здесь есть такие фотографии нашего котика. То вот он спать ложится. Вот он такой у нас крутой в очечках. Когда мы его подбирали. Это его день рождения. То он играет. Это он на скейтборде катается. Да ё-моё, котик, ты чего всего пугаешься? Так, ребята, а как нам выйти на улицу? Меня вот такой вот вопрос интересует. Мы же как-то можем выйти? Или мы еще не подготовлены? Это у нас... Так, ладно, пойдем к нам в комнату. Что еще мне надо рассказать? О, гол. А мышка засмеялась. Так, ну... Ох, ё-моё. На самолете целом летает. Котик, аккуратно, аккуратно. Он уже спать собрался. Кого, котик? Давай. Ну давайте, он поспит, и мы продолжим. И вот наступило утро. Котик проснулся. Так, я опять бодр, как никогда. Так, ну давайте поиграем в такую вот игрушку. Здесь мы должны ловить всяких разных игрушек, а за это нам будут давать печеньки. И мы накормим нашего котика. Ам. Нам. Нам. Так, вот мы заработали одну печенюшку. Давайте до 10 уровня попробуем это все пройти. Так, давай, давай. Не успели. Так. 3 печенюшки.
5 уровень. Так, главное тут капли не поймать. Так, 7 уровень. Восьмой уровень. Девятый уровень. И следующий уровень последний, до которого мы сегодня дойдем. Переходим к последнему нашему 10-му уровню, который мы на сегодня пройдем. О, какую-то золотую поймали. Так, все, прошли мы 10 уровней. Сейчас мы покормим нашего котика. Кушай. Кушай. Все, он у нас наелся. И на этом, ребят, на сегодня все. Всем спасибо, кто смотрел. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До скорой встречи. Пока.